Здорово, ребятки, пожалуй, давненько не было видосиков. Дело в том, что я делал игрульку, речь о которой сейчас как раз таки и пойдет. Мини-предыстория. Сижу я, значит, такой, делаю новый видосик, в котором делаю игру из одной картинки. Потом сижу такой и решил, что по факту у меня нету моих игрулек, и это, естественно, нужно исправить. И вот, собственно, я решил сделать игру из одной картинки и вложить ее в Play Market и, естественно, поделиться с вами небольшим видео о ее создании. Исходя из особенностей ее создания, вырисовывается идеально подходящее название для этого проекта. OneSprite. Итак, создание разделилось на три части. Первая — выбор графончика, потом создание самой игры и непосредственно публикация. Начнем с графики. Это, пожалуй, был самый ответственный момент, с которым я столкнулся. И я никак не мог выбрать, какой цвет мне взять. Белый, ярко-белый, молочный, снег на фоне снега, белоснежный, просто белый или какой-то другой вариант. Решил остановиться на цвете снежка. Пожалуй, самым сложным разобрались, теперь лишь оставалось доделать игру и опубликовать ее. Короче, идейка такая, наш кубик должен немножечко попаркурить, сдохнуть пару десятков раз, после чего в конце уровня его будет ждать босс, который плюс-минус столько же раз его прикончит. Начнем с игрока. Как ни странно, это белый квадратик, который имеет все то, что имеет обычно 2D персонаж, коллайдер и Rigid Body. В Rigid Body я не ограничивал движение по оси Z, чтобы игрок еще почаще падал на каждом шагу и смотрел бы больше рекламок. Для управления я взял джойстик с Asset Store, который называется Joystick Pack, халявный, удобный, что еще нужно. Дальше я перешел к коду, его вышло овер до хера, поэтому покажу лишь некоторые моменты. Начнем с кубика. Этот полуфабрикат будет иметь три варианта управления: первый, второй и третий. В первом режиме он будет прыгать и ходить вправо-влево, также он будет подвластен гравитации и постоянно шмякаться на землю. Во втором режиме он уже будет управляться только с помощью джойстика во все стороны, хоть вниз, хоть влево относительно верхнего права. А в третьем режиме он будет постоянно двигаться вправо, а при нажатии он будет менять Gravity Skill и лететь то вверх, то вниз. Залетаем в Visual Studio и сделаем мини-обзор на эту кашу из программирования. За текущий режим у нас отвечает переменная Action, которую мы будем менять в течение игры. В Fixed Update мы, собственно, двигаем нашего персонажа в зависимости от нужного режима. И сейчас советую заострить внимание, ибо движение — это то, что должно быть в большинстве игр, и может быть кто-то воспользуется этим кодом для своей игры. Я совершенно не буду против, просто подам в суд. Все движение реализуется через взаимодействие с Rigid Body, ничего необычного нет. Главное было создать интригу и заострить внимание. При столкновении с определенными коллайдерами мы будем выполнять определенные функции, менять режим, активировать босса, получать урон и так далее. Важным моментом в игре являются двигающиеся платформочки. Тут, внимание, был небольшой прикол, который так-то ни хера и не прикольный. Ситуация такая, наш кубик размерами 1 на 1, а вот платформочка, которая вообще двигается, но я ее остановил, размерами 3 на 1. И все бы ничего, если он прыгает на середину, все будет окейшки, но только стоит ему подойти к краю и начать свисать с платформы, он мгновенно приобретает размер феминистки. Тут у меня было 4 варианта решения этого. Первый — заморозить движение по оси Z, тогда, конечно, он не будет изменять свои размеры, но и не будет падать, а это, собственно, обидно будет для меня, потому что игрок будет реже падать и реже смотреть рекламку, и я, собственно, начну голодать. Второй вариант — это собирать двигающиеся платформы из нескольких маленьких двигающихся платформочек, размер которых соответствует размеру кубика. Геморройно, но в принципе рабочий способ, но там тоже всякие фигни происходит, но не суть. Третий — это вместо того, чтобы делать объект дочерним, просто двигать его туда, куда и платформочку, пока он на ней. Это такой себе вариант, потому что они будут немного, короче, не совпадать у них будет позиция, так что, советую пропустить нахер этот вариант. И четвертый — это размер платформы оставлять всегда 1 на 1 и менять только размер коллайдера. Как по мне, это самый топовый вариант, так что я выбрал четвертый вариант, но не суть. У персонажа определенный запас хп, который он по ходу игры немножечко потратит, и я это ему гарантирую. Это, короче, две картинки, которые мы при необходимости замалевываем. В конце каждого уровня будет комнатка, внутри которой сидит определенный босс, у которого, по всей видимости, переходной возраст.
И на этой почве появилась чрезвычайная агрессия к белым кубикам. Босса я собирал из кубиков, конечно, я немного видоизменил их размер, но это по-прежнему одна картинка. Чтобы мы не свалили, там есть что-то типа дверки, которая захлопнется, когда мы будем внутри. Камера. Она должна следовать за игроком и в зависимости от режима изменять свой цвет. Изначально я просто генерировал абсолютно рандомные цвета, и выглядело это примерно как-то так. Такое доброта, что это такое доброта, и увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Какие-то звуки типа отвращения. Довольно неприятное зрелище, поэтому конкретно для каждого режима свой вариант изменения цвета. Также для каждого уровня свои цвета. Плюс-минус таким же образом создавались и остальные уровни. Они, конечно, куда сложнее и интереснее, но без спойлеров. Также в игре довольно клевая менюшка, получше самой игры. А также помимо нее в игре есть магазинчик и ачивки. По поводу магазинчика все просто, есть две категории: скины и пассивные улучшения. И если мы что-нибудь покупаем, то файл, где хранятся всякие данные, записываем это, и при последующих заходах в уровень мы сможем лицезреть изменения. А ачивки сделаны примерно так же, только нужно выполнить определенные условия, чтобы ее получить. По итогу делаем билд и заливаем в Google Play в ожидании любителей игр по типу Geometry Dash. На этом у меня, собственно, все. Спасибо за внимание. Ссылку на свою игру я оставлю в описании, так что вы сможете в нее поиграть, потестить, попробовать взломать ее. Я, кстати, удивлюсь, если вам это удастся. Также попробуйте там найти всякие баги, я поисправляю, может быть, когда-нибудь. Ну и так далее. Всем большущее спасибо за внимание. Покедова!